Помните, я вам, ребят, говорил, если стиральная машина у вас какой-то шум издает, когда вот обороты только начинает набирать, и он только не вибрирует, начинает прям ее шатать. Вот, смотрите. Вот эти амортизаторы, вот они. Вот я сейчас шатаю, от них шум идет. Слышите, да? Вот они изношены. У меня тоже они изношены. И отсюда звук идет с этой стороны. Фокус не наводит. И с этой стороны. Их под замену. Ну, уже правильно, больше 11 лет они стоят.